Всем привет, ребят! С вами снова я, Толя, и я все-таки решил не ждать этих 5 лайков и заснять новую серию. Надеюсь, вам понравится. Приятного просмотра. Итак, продолжаем снимать. Я нашел битву, немного поиграл на ней, потому что бандикам может снимать только 10 минут, как оказалось. Я сделал в 2 раза меньше прошлую серию, и поэтому, не судите строго. Я не знаю. Так. Умри. Эх. Блин, вот щелчки достают постоянно. А на музыку, оказалось, я проверил свою прошлую видеозапись, так ее назовем, потому что ЛП это еще нельзя назвать. И оказалось то, что музыка практически перебивает меня полностью. Практически полностью меня перебивает. И поэтому, на той записи меня практически не слышно. Надеюсь, сегодня это получится как-нибудь устранить. Я в конце, наверное, включу все-таки музычку. Но не громкую, на 1%, чтобы меня было слышно. Потому что если я сяду очень близко к компьютеру, тогда я, наверное, будет воспринимать как очень сильно, очень большая громкость. И вот это вот меня раздражает. Скоро золото упадет. Не упадет у него, не упадет. Блин. Только зареспавнился, сразу умер. Так. 4 килла, как я вижу, я еще на 3-м с конца. Так что, вампирчик. Блин. У него М1. Сжига. Так что, ладно. Постараемся затащить, хотя это вряд ли получится. Оу. Вот это да. Он меня с первого удара чуть не вынес. Это было круто. Да. Адреналин. Ладно. Итак, поехали. О, заехал. Так. Убил. И вы не убили. Так сказать, по закону подлости. Я убил, меня убили. Опа. Вот никому не дам эту аптечку. Сам схамал. Опа. Ха-ха-ха. Главное вовремя жрать ее. Иначе до конца не восстановит. И потому что у него закончилась дашка, и поэтому я, так сказать, выиграл в этой мини-дуэльке. Так, перезагрузим. Оп, у него М1. Или М2. М2. Блин. Отвлекся на того фреза. Вот у него М2. Походу. Или на как он там М2. Я не помню. Ладно. Все равно я считаю то, что это М1. То, что что-то между М1 и М2. Потому что хорек у него точно М1. Потому что обычного хорека М0 я выношу с 2 выстрелов. Вот он. А этот странно как-то так прореагировал, то что у него... Так что, может быть, это М1 или М0. Или я просто не умею стрелять. И меня вынесли. Ладно.
Все, я больше не боюсь этих 5 минуток, которые раньше были. Насколько я помню, я раньше тоже снимал, но не заливал. Вот. Хорек М0. 2 выстрела. Третий постараюсь. Нет, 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 блин. Ах. Ладно. Итак, совет. Кто это? А, точно. Вот. Танкист. Бывший. Так, твинсик пока. Так, его уничтожил мой перчик. Эрма. Так. Ну, там что, Дик? Да, Дик. Нет, вампирчик. Блин, вампирчик. Ладно. Продолжаем. Я чуть немножко проболел, походу. Потому что сегодня ездили на дачу. Повеселился. Достаточно хорошо. Так, Эйрон что-то крутится. Вроде нормально все. Ну да, у него М1. У него все М1. Я как понял, потому что на харке видно. Так, вампирчик. Успокойся. Ну, скоро золото не упадет. Потому что я чувствую. Я уже нутром чую то, что не упадет голд. Я постараюсь поиграть и заснять. Подольше поиграю и постараюсь заснять. Голдик тоже выложу. Ладно. Так. 4 минуты до конца. И 3 минуты до конца видео. Так что я сейчас немножко поиграю за кадром. Так что увидимся через пи. Итак, я продолжаю снимать. 2 минуты уже до конца. Я набил еще 2 килла. Причем один с помощью выстрела, другой с помощью мины. Который... Ну, вы видели того Вика Твинса, лагера. Так. Извините меня за щелчки, я вообще не знаю, что с ними делать. Да, и не обращайте внимания, вот вроде вот этот вот лагерь. Да, наверное, он. Хотя вряд ли. Ну все, я на одно ядро вспомнился. Ладно. 2 минуты до конца записи. Точнее, 1,5. Вот этот вот лагерь. Так, 5. Все, сейчас его снова выкрутит. Да уничтожим. Ничего. Не бойтесь. Нет. Уйди. Я не хочу тебя видеть. По факту. Рэм-пам-парам. Уасия. Ладно. Так. Полминуты до конца. Ну что, на 3-м с конца, конечно, вместе. Но все равно жалко, конечно, то, что голдец не выпал, как у вот этого Ника, как у этого Вика, Васпа Рели. Ник. Скоро упадет золото, хотя оно не выпало. Ладно. Да, скоро золото упадет. Так. Бум. Сюрприз. Бум. Ха-ха. Итак, я получил 26 кристаллов. Выходим.